Да, на самом деле в это время я был на практике в университете. Я как раз поступил в 2001 году на первый курс, и мы отрабатывали в общежитии перед поступлением. Ну, такая была советская временная практика. Вот. И мы практически не выходили из общежития, мы туда заселились 18 августа, и так особо никуда не выходили, не смотрели фильза, не читали газет. И 21 августа я решил купить киоски свежей прессы, вдруг неожиданно увидел, что оказывается, был путь, э, страна э, разваливается, э, парламент Украины собирается объявить независимость. И, и, и когда потом я пришел к своим товарищам, которые я тоже из общежития эти несколько дней никуда не выходили и э, ничего не видели и не слышали, они мне не поверили, они подумали, что я их разыгрываю или или шучу там и, и, или еще что то вот но э, э, то есть это был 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 таким культурным шоком для для меня что именно 24 августа делал я не помню скорее всего я был у родителей на даче на даче <связывая> ну, я точно не помню, но вот, вот то, что 21 августа я прочитал в газетах о Пуче <связывая> а, и, и о том, что Украина будет объявлять независимость, я тоже об этом прочел. То есть, в принципе, конечно, моему удивлению не было предела, что фактически пропустил историческое событие, которое прошло мимо меня. Скажите, пожалуйста, а вот если бы акт подписывали в 2013, там, а не в 1991 году, что надо было бы делать иначе? <связывая> я думаю, что главный вопрос – это вопрос элиты вопрос тех людей, которые пришли к, к власти. То есть нельзя забывать, что в 1991 году за независимость голосовали те, которые еще буквально несколько месяцев назад они стали в компартии, верили в коммунистические идеалы там, и не помышляли даже ни о какой независимости. И они, и они проголосовали 24 августа, большинство в Верховной Ради проголосовало за независимость только для того, чтобы быть независимыми от Москвы и делить самостоятельно на собственность, финансовые потоки, не делясь единственным, которого они еще не понимали, что от него ждать. То есть эта независимость была не, не скажем так, идеологическая, не ментальная. Это было, это было желание независимости неких местных баронов, которые не хотели делиться с московскими баронами, но не хотели при этом строить цивилизованные отношения, цивилизованную страну, которая была бы конкретно способна на глобальном на рынке. То есть вот этот, этот задел о том, что мы отделяемся не для того, чтобы сделать классную страну а просто для того чтобы огородить какую-то территорию которую потом осваивать своими, своими силами ни с кем не делясь это конечно оставило родовое пятно на всем процессе государственного строительства нашей стране которую мы ощущаем и, и до сих пор поэтому если бы сейчас это объявлять, то конечно должны были прийти бы другие люди которые, которым интересно не, не деньги зарабатывать а страну строить украина это ну это суверенное независимое государство, которое ведет, безусловно, свою независимую политику, да, но оно зависит, как и любое другое государство, от внешних сил, от каких-то внешних факторов. Но, скажем так, оно более суверенное, чем, к примеру, Болгария или Словакия, там, или Белоруссия, например. То есть другие соседние страны, которые являются членами крупных интеграционных формирований. То есть, поэтому, когда мы говорим о том, что нужно вступать либо в таможенные либо Европейский Союз. Э, нельзя забывать, что это прежде всего подразумевает э, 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 передачи части суверенных прав управлению страной кому каким-то наднациональным органом, да. Поэтому э, в принципе можно там по-разному относиться к тому состоянию, в котором мы есть сейчас. Но э, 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 наша страна в настоящий момент минимально переда передает свой, свой суверенитет кому-либо другому. Какая задача должна быть у медиа? В принципе, да, то есть это очень дискуссионный вопрос. Одни считают, что задача медиа это чисто деньги зарабатывать, это просто бизнес. Вторые считают, что задача это проводить какие-то правильную линию там, в ту или иную сторону. Третьи считают, что задача объективно освещать и предоставлять информационные на сервис обществу максимально, максимально объективно, максимально правдиво освещают то, что есть. То есть, в принципе, на данном этапе, конечно же, э медиа в должны обращать людей друг к другу, да, чтобы люди могли больше доверять друг другу, чтобы люди могли друг на друга рассчитывать на какую-то взаимопомощь, взаимоподдержку, чтобы не было понятия, «человек, человек волк, чтобы люди могли, чтобы у людей было хотя бы какое-то минимальное ощущение того, что они находятся не во враждебном окружении, а в окружении людей своих соотечественников, своих сограждан, которые могут помочь, которым можно доверять, на которых можно опираться. Ну, все остальное очевидные вещи, коррупция, экономические проблемы, социальные, это безусловно да, но вот если говорить о главной, то, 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 то на мой счет главное ⁇ это отношения между людьми и отношения между людьми и, и государством.